Доброго времени суток, дорогие друзья! Сегодня мы готовим курицу на мангале, и, как всегда, все ингредиенты оставлю в описании под видео. С курицы удаляем лишние части. Разрезаем пополам. И хорошенько промываем под проточной водой. Высушиваем бумажным полотенцем. Теперь делаем маринад. Берем оливковое масло, можно заменить на растительное. Сладкая паприка. Черный молотый перец. Свежий чеснок. И соль. Также приправы можете брать по своему вкусу. И хорошенько перемешиваем. Наносим маринад на курицу и хорошенько втираем с каждой стороны. Накрываем пищевой пленкой и отправляем мариноваться в холодильник минимум на 2-3 часика. Курочку отправляем на решетку и сейчас будем ее поджаривать. Остается дело за малым, просто готовим с обеих сторон до золотистой корочки и готовности. Наша курочка готова, всем приятного аппетита, сейчас будем пробовать. Это очень вкусно, дорогие друзья, и не занимает особо много времени. Всем приятного аппетита!
Всем спасибо, что посмотрели данный видеоролик до конца. Обязательно подписывайтесь на канал, ставьте ваши лайки и пишите комментарии. Всем спасибо, друзья, до скорых встреч.